Ты знаешь, мама, как везде здесь можно жить. Сначала страшно, но привыкли все живые. Здесь лают пушки, словно псы сторожевые. И самолеты кружат в небе, как стрижи. Ты помнишь, мама, я любил играть в войну. Теперь не так, не до игры, и все взаправду. Вдыхаем пороха тяжелую отраву и ходим в смерть, чтобы послушать тишину. Мне часто снится, будто я опять с тобой, зато потом, когда проснусь, бывает больно. Сегодня, мама, мы не пали в этой бойне. Я снова жив, не стал последним этот бой. Ты отмоли меня от вражьего огня, пусть я ужасно далеко. Ты рядом, мама. Держусь за нить твоей любви, держусь упрямо. Ты, мама, жди домой живым меня. Тверь, привет! Ребят, Ташкент на месте, я доехал. Вам большое спасибо. Если что, приезжайте. Я пойду на вокзал, я вас буду встречать. Я жив-здоров. Люда, Лиза, привет. Братьям, сестрам, низкий поклон. А брата Александра. Привет, мама. Привет, сестренка. У меня нормально все здесь. Воюем. Победа за нами будет. У меня все хорошо. Все хватает, не голодаю. Ты не переживай. Одет я тепло, как видишь. Я люблю вас. Привет вам всем!